Мне так же, как всем, избежать не случилось. Пустых разговоров, бессмысленных дел, бесплодных мечтаний, ненужных усилий, блужданий, страданий, страстей в темноте. Но мне повезло, что не стал я циничным, не стал неудачником, время кляня. И силу свою понимать научился, зато не берусь, что исправить нельзя. Я так и не стал равнодушным к хард-року. Заводит меня до сих пор рок-н-ролл. Не стал равнодушным к стихам, но глубоким, в той мере, насколько и сам я глубок. И не оставляет меня равнодушным народная мудрость, где точно, прям в глаз. Всю жизнь собираю я эти сосуды с вином драгоценным пословиц и фраз. И я до сих пор не могу пройти мимо, когда одного бьют большим коголом. Хотелось бы быть равнодушным и милым, но видно, такое мое естество. Меня до сих пор восхищают восходы, и мощью разит океанский простор. Всегда впечатляют высокие горы, и гордость дарит наш родной триколор. И самое главное, в 58 не стал равнодушным я к женской красе, не стал равнодушным к мечте и свободе, не стал равнодушным к себе и судьбе. И все же к чему-то я стал равнодушным, к пустым разговорам, к политтрескотни, к бесплодным мечтаниям, страданиям глупым. Любое безделье давно не по мне. Существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор вам ищет СД. С вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.